Ау! Доброе утро, Россия. Хотели компанию недели? Но компания «Белая птица». Монополист по существу по продаже кур в России завинтила на неделе цены аж на 20%. Корм, говорит, дорогой, и цены неподъемные для бабушек единых ценой точно тоже не поднять. Так что «Белая птица», компания недели, это говорит о том, что рынок напрягается, жить тяжелее. А других новостей у меня на этой неделе для вас нет. Встретимся.